Это часть э, украинских э, военно-морских сил. Здесь достаточно у нас э, личного состава для обеспечения охраны. От э, каких-то внешних посягательств на нашу технику, э, личный состав или имущество. Единственных э, иностранных военных, которых я вижу здесь, это российские. И слышать от них, что они хотят находиться в части для помощи от э, мифического э, противника, таковые как радикально настроенные вражеские группы, которые хотят, только и мечтают захватить мое оружие, тоже это звучит ну, по меньшей мере странно. Я начальник штаба этой части, э, капитан второго ранга Есин Александр Викторович. Спасибо. На данной ситуации мы ждем... Политического решения этого вопроса, потому что возможная вероятностная война, которая может начаться, никому не нужна. Потому что между славянскими народами мы прекрасно знаем многих из людей, которые нас охраняют от терактов. Поэтому никому она не нужна. Мы ждем политического решения этого вопроса. Совместитель командира части по работе с личным составом. Капитан второго ранга Иваниченко Андрей Григорьевич.